Всем привет, на канале Mad Mark. Сегодня мы играем Airplant. Я возьму вот этот самолет, он лучше. Я знаю, я в эту игру уже играл. Самолеты. Вот этот. Не знаю. И где мой самолет? О! Включаем. Выключаем. Она! Выключаем. Тормоза. Почему назад едет? Стоп! Стоп! Вперед! Вот так. Взлетаем. Класс. Красота. Какая красота, если ничего не видно. Я не буду на большой высоте, потому что так ничего не видно. Уи. Кулачок. Какой-то там кулачок. Не видно. Ну. Я не могу. Мне кажется, надо на ту точку долететь. Да, надо туда лететь. Я не вижу ничего. Покажите мне хоть что-нибудь. Синее море. Ясно. Синее море. А я вниз лечу или вверх? Надо приземлиться. Не вижу. Ну, включите хоть что-нибудь. О. Где тут что? Я не вижу трассы. Трасса. Вот она трасса. Другая трасса. Я сейчас взорвусь. Не. Все. Выключаю двигатель. Ты. Все. На. Планирую. Я планирую. Никогда еще не планировал. Ну ладно. Тормоза. Стой. Тормоза. Тормоз. Есть. Уровень 2. Это было опасно. Куда дальше лететь? А как выйти? Вот выйти. Вот такой у меня самолетик классный. Мне он нравится. Ну, куда дальше лететь? Я не вижу, куда дальше лететь. Дальше куда хочу? Так, где-то еще вот там летит самолет. Ну, давайте полетим, не знаю, вон туда, вот по карте видно. Вот тут островок. Я тут, а вот еще какой-то остров. Ко мне еще самолет где-то должен. Вот тут. Вот он. Где? Вот точку видно было. Ну, я не взлетать, я назад лететь. Да. Можно мне как-то кулачок? Ну, давайте назад. Как я назад летел? Нет? Вот так. Назад летел. Да давайте на большой скорости. Хочу побыстрее. Ну?
Просто там магазин, можно самолеты купить. Но у меня 2483. Когда уже доеду? Разворачиваюсь просто. Нет, я не взлетать. Не взлетать. Ладно, на большой скорости не буду взлетать просто. Нет, я не взлетаю. Стоп, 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 тормоз. Нет, стоп. Фух, выйти. Самолета нелегко. Вот там покупать. Новый самолет хочу. Open. Так, ну давайте вот такой. Ага. Я и то не могу. Я поменяю вот такой на другой. Вот такой. Вау. Кулачок, кулачок, кулачок. Так, начинаем взлет. Я не могу так. Ладно, начинаем взлет. Так, и взлетаем. Начинаем взлет. Я не знаю, куда лететь. Я же хотел до другого. Вон там какой-то остров есть. Не, это большой остров, где много людей. Вот так. Вон там какой-то остров. Даже недалеко, а даже тут близко. Да, и что, в воду упал? Ладно, рецепт сделаю. Ой. Играть. Пилот. Играть. О. Классный такой скин. Open, chap. Вот такой я брал. Вот он. Начинаем. Стоп, не начинаем. Нет. Ладно. Не буду на взлетной полосе, я так просто. Кулачок, кулачок. Кабина. И хорошо летим. Вау. О, ну. Ну. Это сложно, конечно, управлять. Не вижу ничего. Вот так буду лететь. Ой, не. Ну, хорошо. Хорошо летим. О, нет. Взлетаем на большую высоту лучше. Кулачок. Вау. Полет. Ой. Летим. О, высотки. Взлетай, не надо нам вниз лететь. Вон там вот, где на карте стрелка моя показывает, где я. И прямо остров, я там был, а хотел туда лететь. Ну, летим.
Та-та-ра-та. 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 Почему? В смысле? Летаем. Почему-то у меня стал как-то, ну, вниз тянуть. Ладно, полетим на тот остров. Он уже ближе. Та-та-ра-та, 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 та-та-ра-та. Ну, классно летим. Набираем высоту. И Нет, не смей. Остров Сентоканд. Уровень 3. Та-та-ра-та, та-та-ра-та, та-та-ра-та. Ну? Та-та-ра-та, та-та-ра-та, та-та-ра-та. И осторожный маневр, как все делают это. Выключаем двигатель просто. Какая тишина сразу стала. Набираем высоту, чтобы это сделать опять. Выключаем. Планируем. Я правда планирую. Ничего себе. Так-то можно без двигателя летать. Та-та-ра-та-та. Класс. Ой, падаю. Уже падаю. Ладно, тут включаем двигатели. И приземляемся. Та-та-ра-та-та-та-та-та. А хотя можно сразу выключить все. И планировать. И что будет? Так. Класс, аж воздух слышен. Тормоза. Стоп. Так. И уберите их кнопки. Думаю, пора говорить. Всем пока. Подписывайтесь на канал. Пока.